Дорогие наши зрители, сегодня мы хотим вам показать Тюмень. Тюмень – это первый русский город в Сибири. Он основан в 1586 году, и население города на сегодня составляет 847 тысяч человек. Тюменский индустриальный университет. Здесь учатся нефтяники будущие. Гуляем сегодня по Тюмени. 18 апреля. На улице так сухо, приятно идти, но прохладно. Плюс 4 градуса всего. Но хотя бы ветра нет сумасшедшего, ледяного, который был во всех городах. Сейчас мы идем в Тюмени по одной из главных улиц имени Мельникайте. Мария Кайте, герой Советского Союза, которая из Тюмени ушла на фронт в Великую Отечественную и погибла, когда ей было 20 лет. Героя Советского Союза она получила посмертно. Красиво как, когда тут деревья зеленые, наверное, вообще шикарно. Вот эта улица самая длинная в городе, протяженностью 8,5 километров. Все, я потихоньку начинаю расчехляться. Температура 5 градусов. Такое ощущение, как будто уже прям тепло. Наконец-то мы нашли тепло. Идем гуляем. Сейчас маленько погуляем до обеда. Там наша подруга проводит сына в школу. И мы пойдем куда-нибудь еще дальше гулять. Куда-нибудь в какие-нибудь далекие забубенные места. Не знаю, буду я снимать или нет. Посмотрим. Телефон лишний раз неохота вытаскивать. Так красиво, конечно. Особенно я со своими губами шикарными. Они уже хотя бы проходят. Блин, забыла ацикловир выпить. Ацикловир вообще помогает классно. С первого раза сдулись. Какое-то необычное здание. Красивое. Сейчас посмотрим, что там. Республики 147. Я не вижу, что там написано. Но там, наверное, что-то интересное. Довольно-таки серьезное в таком здании. Сейчас посмотрим. По центру города. А на той стороне дороги, прямо в центре, оказывается кладбище. Прям настоящее. Большое, говорят. Так, ветер откуда-то взялся. Красивенько, чистенько. Гуляем дальше. Транснефть написано. И его моют человеки-пауки. Тут на каждом шагу вот такая вот уличная торговля. Стоят, продают все, клубника. Вот всякие очки. Тюменский театр драматический. Такой мощный, да? Не то что наш. У нас масенький, как будто бы такой. А здесь он какой большой. Какие-то ягоды тут на деревьях растут. Что это за вишня? Саша, что это за вишня на деревьях? А, ранетки? Для тех, кто в каске, это ранетки. Прямо так много. Класс. Почему их птицы не съели осенью? Не ходили? Все ищут счастье, а оно здесь.
Самокаты везде стоят. Никто их не ломает, не разбивает. Какая-то площадь. Я уже забыла. Какая-то центральная площадь. Сейчас спрошу, чтобы не кричать на всю площадь. Скамейки такие классные, необычные. Какая это площадь? Театральный. Театральная? Ну, наверное. Нет, я читала какая-то другая. Вон театр какой-то центральный вход. А, центральный вход здесь, да? Ничего себе. Красота. Первый золотомасочный театр Тюменской области. Золотая маска 2022. 9 номинаций. Классно. Блин, ну прям вот классно. Что тут сухо. Прям такой кайф испытываешь, идешь. Я хочу всегда весной уезжать из своего города. Я просто сейчас смотрю видосы всех своих друзей, знакомых. Сын сегодня отправил видео, как все опять снегом завалило. Эх, почему у нас нету такого порядка в городе? Все, честно, я отказываюсь здесь жить. Заберите меня, пожалуйста, к себе. Ну это что такое? 18 апреля. Вчера было плюс 7 градусов. Что за снег? В Тюмени тоже есть подземные переходы через дорогу. Так же, как и в Омске. Здесь, конечно, поприличнее, почище. И нет магазинов. В Омске как-то затерто. Как в метро, блин. Нет магазинчиков. Какое-то здание необычное, узкое. Много всяких разных банков. Дело банк, СКБ банк, Стройлесбанк. Прям все рядом дружно стоят. Еще много всяких разных неизвестных нам названий. Реклама. Если вы это читаете, вам направо. И там какая-то кафешка. Памятник кому-то. Не памятник, наверное, просто скульптура. Какой-то дядька. Кто это такой? Посмотрим. Евгений Георгиевич. Не знаю, кто это такой. Геолог, наверное, какой-то. Скорее всего. Какой-то храм стоит. Домишки такие цветные. Деревья обчекрыженные. Уютненько, особенно когда солнышко выходит, так сразу тепло становится, даже жарко иногда бывает. Идешь, елки. Ой, аж телефон держать не могу высоко. Объект находится. Где, что за объект? Не знаю, куда объект. Елки вообще обалденные. Посмотрим, что за объект. Такой цветной, симпатяшный. Нет. В годы Великой Отечественной войны на данной территории располагалось здание Тюменского городского военкомата. Понятно. По всей видимости, площадь Ленина. Стоит дедушка Ленин. В Омске я не сняла Ленина.
Ну, а чё ж Он ты? был через дорогу, а там пешеходного перехода не было. У нас тур по Ленину. Тур по Ленину. Кстати, в период Второй мировой войны Ленина из Москвы увезли, и он содержался здесь. Содержался. Ну, блядь, Хранился. проживал. Или как это? Как лежал, хранился. Ну, я не знаю, Короче, как как назвать. ты сказал, на передержке был. Ой, блин. В Тюмени во время войны Ленин спал. А? Я видел, что фильм, где жрали. Как будто бы не Ленин какой-то, слишком он Молодой. молодой и не настоящий как будто бы. Ну, скульптор видел его так. Что это, Саша, Государственная Дума? Нет, это мэрия, походу. Мэрия? Где дом правительства? Вон там дальше по дороге. Вот это вот? Дом Советов. Написано же для тех, кто в каске. Ну вот они там все вещают. Советуются. А здесь Прикинь, как надо. ничего не написано. Тут вообще такие интересные все здания. У меня деды, блядь, как пропели. Класс. Там что-то реставрируют. Написано муха или микса. Видимо, муха, раз муха нарисована. Улица Дзержинского с 26 года стала, до 26-го называлась улица Садовой. И вот эту улицу закрыли полностью для автомобилей и сделали пешеходной. Смотрите, как красиво. Приятно погулять. И днем, и вечером. Машинок не будет. Домишки старенькие, красивенькие. А мы идем к мосту. На набережную. К мосту влюбленных. Кажется. Пойдем посмотрим. Афиши у них такие. Всякие артисты приезжают. Дюжев, советские хиты, Лебединое озеро. На часах 00. Фестиваль имени Арама. Короче, вот так вот. Ладно, топаем дальше. Такие домишки здесь уже старенькие пошли, типа старого города. Учебное консульство Республики Армения в Тюмени. Интересно, балкончики прям такие. Центр армянской культуры. Улица Республики вообще. Прям так атмосферненько тоже. Люблю старые города. И старые. Какую часть забираете? Какую вашу? Вторая? Короче, Антон сказал, что переезжаем в Тюмень. Просто переезжаем в Тюмень. Нет, просто Тюмень переезжает в Якутск. А, Тюмень в Якутск, блин, нафига все портить. Уже краской воняет, они красят эти столбы и ограждения коричневой краской. Приемная комиссия, Государственный аграрный университет Тюмень, Северного Зауралья. Везде уже приемная комиссия, что ли, работает. Или она всегда тут? Просто я смотрю, столько везде этих вывесок. Приемная комиссия. Все красит, все мажет. Ну да, что тепло уже, все. Нужно приводить в порядок. Чтобы красиво было. Ну, что-то строят, что такое будет. Интересненькое. Паспорт объекта, строительство объекта капитального. Главный учебно-лабораторный корпус. Чунгу. Классно. Огромный такой будет. Вот видите, даже расстраиваются.
Тюменский университет. Вон батьки идут. Толстые такие. Откормленные. А такое интересное. Музей какой-то, видимо. Прямо старенькие окна первого этажа. Такой ниже дороги наполовину. Вот она, эта стройка. Площадь Творцов Революции. Видимо, свежая площадь, еще деревья даже маленькие, да? Всей видимости карты. Ривьер парк. А тут вон человечки устали, легли отдохнуть. Вот она карта. Тюмень, Ишим, Тобольск, Колым, остров. Так, вот смотрите, вот это здание, не знаю, сейчас увижу, не увижу, как оно называется. Говорят, что здесь во время Великой Отечественной войны лежал Ленин. Ну, то есть мумия Ленина здесь была. Здание-то старенькое, тоже уже осыпается. Никто не ремонтирует его. Блин, ну мне прям так нравится эта атмосфера. Сейчас я посмотрю, что тут на нем написано. Ребят, ну вот она, эта табличка. В этом здании с июля 41 по март 45 сохранялось тело Ленина. Улица Республики 17. В здании Александровского реального училища с 1879 по 1906 работал известный сибирский ученый, педагог и основатель Тюменского краеведческого музея Словцов Иван Яковлевич. Вот. Такое здание, прям старенькое. Двор. По всей видимости, все это дело ремонтировать будут, потому что огорожено. Тут стоит кому-то памятник. Еще я видела. Герой Советского Союза Кузнецов Николай Иванович. Слушайте, такое здание на самом деле тут не только Ленин лежал. Здание бывшего реального училища. И в Александровском реальном училище 1889 по 1892 учился известный русский писатель Пришвин Михаил Михайлович. В этом здании в разные годы обучались легендарные выдающиеся организаторы сельскохозяйственного производства. Только табличек много. Это вообще прямо такое здание уникальное. Государственный аграрный университет Северного Зауралья сейчас. Ну, скорее всего, где-то там зауральцы учатся. Вот тоже очень интересное здание. Это фрески. Лабораторный корпус. Ага. Кожвендиспансер это называется. То есть медицинское учреждение. Кольцов Лагиных подлежит государственной охране. Объект культурного наследия. В общем, такая улица прямо старинная. Всего столько интересного.
покажешь. Пришли к набережной. На набережную, да, к реке. Ой, река так далеко. Ничего себе, какая высокая. А, получается, набережная вон там, да, внизу. Ой, красиво. Классненько. Река Тура, да? Там кораблики даже стоят. Какие-то храмы везде стоят. Симпатично. Там купаешься, спускаешься вниз. Там прорубь где-то. Ну, это именно, да, Крещенская точно. А, в проруби купаетесь? А вообще в этой реке купаетесь? Здесь нет. Нет? Там дальше уезжают, купаются. За городом где-то, да? Здесь озер много красивых. Мост влюбленных. А зачем ему фоткаться? Такой влюбленный мост. Колокола где-то в каком-то храме звенят. Вон в том, по всей видимости. Шикарно. Какие классные домики. Тургенев. Там храм. Так светится классно, когда на солнышке. Светится, говорю, классно, купола, когда на солнышке. Так красивенько, уютненько. И по улице тут стоит такой инструмент. Хоп. Прикольно, надо же такое. Кто-то взял, выставил. И получилось интересненько. Жилой дом. Усадьба Горбунова. Вот классно просто. Просто классно. Так. Стоянка автомобилей сотрудников. Ну тоже вон позарисовано все. Какие старые ворота. Старый двухэтажный дом. Вполне себе такой приличный. Это среди вот новых домов. Володарского 29. Классно. Сколько лет ему, интересно, этому дому? Вышли на эту улицу Дзержинского, которая закрыта для автомобилей и открыта только для пешеходов. Такой прогулочный бульвар. Тут вечером, говорят, все светится красиво. Но вечером мы сюда, наверное, не попадем. Поэтому гуляем днем. Старенькие домишки тоже. Там кто-то живет, как будто, или может быть там музей. Там тюли висят на окнах и шторы. Там еще один дом. Все такие дома. Дзержинского 23, Дзержинского 32. Детки там шумят. Видимо, там какое-то что-то детское, какое-то заведение. Сувенирные лавки. Как интересно. Я хочу посмотреть вот этих вот
кошаков прикольных. Какие. Там на наших, похоже, стоят. Вязаные всякие игрушки. Тут много всего, всякие там какие-то сувениры, вязаные вещички продают. Тут тоже вот в этом доме что-то. Детки там шумят. По всей видимости, какие-то детские клубы или что. В доме Буркова. Конфетки, закусочные. Блин. Все. Нога отвалилась. Доходилась. Хостовары. Кстати, вот до этого снимала дом. Он такой достаточно длинный был. Там было написано, что там лаборатория кожевень-диспансера. А когда я прошла дальше, там висела табличка, что оказывается, еще там в каком-то лохматом году там и находился кождиспансер в этом здании. То есть, представляете, столько лет в одном здании находиться. Тут тоже какие-то сувениры продают. Департамент имущественных отношений. Кухню тут такие вот номерочки выдают. Антон, давай. Одевай свои джинсы. У вас впервые. Познакомься, меня зовут Этери, менеджер заведения. Мы находимся в историческом здании 19 века. Раньше здесь проживал купец Рассошник, он занимался рыбным делом. И мы от его истории и культуры постарались многое сохранить, а именно это здание в себе сохранило часть его интерьера. То есть это ставни, балки, колонны внутри, которые мы сейчас с вами поднимемся и увидим. Также хочу обратить ваше внимание на нашу стену. Поднимайтесь. На ней изображен грузинский алфавит 14 века. И у нас есть легенда, что если прикоснуться к этой стене, то каждое ваше заветное желание будет исполнено. Поэтому, когда будете кушать, подумайте обо всем, о чем мечтаете, чтобы на обратном пути ничего не упустить. И можно сейчас загадать, если уже имеется. Хорошо, подумаю. А одно желание или нет? Все, что есть. Прям выловил, да? Конечно. Загадывайте. Как пахнет. И также я хочу обратить ваше немного внимания на наш рынок, на наш базар, где фруктики, орешки, все с душой в Грузии. И небольшим пожеланием вам на день от нас, от ресторана, нужно выбрать любую карточку, перевернуть ее и прочитать, что вам сегодняшний день принесет. Здорово. Так, ой, а можно ты прочитаешь, потому что я не вижу, что тут написано? Вам встретится человек, которого впоследствии вы назовете серьезной удачей в жизни. Ого. А ты? Давай. Выбирай карточку. Вера в успех поможет обрести силу. Алена, у тебя что? Вы сумеете найти свой путь самостоятельно, не следуя чужому примеру. Здорово. Саша, давай. Вот это уже увидел. Жизнелюбие не покинет вас. Ты подглядела так нечестно. С ложкой или на диванчике? Да. Или на диванчике. На диванчике есть. Хорошо. Могу ложечку и на диванчике. Хорошо. Можно себя, либо вот в окошечко. Ну, на диванчик. Садись на диванчик. Спасибо. Магазин сказали, ярмарка. Так, сказали, в туалет обязательно надо сходить, посмотреть. Полотенце. Ну, в грузинских ресторанах чаще всего такая, с цветочками, со всеми делами. Я такая лохматая, ветром раздутая. Такой вот ресторанчик. Вот тут еще эти шапки есть, папахи, или как их называют. В них можно пофоткаться. Мальчики наши сидят. Вот. Ставим циферки, где чьюсь, потом я проверю. Будет небольшой подарок. А что, как просто стрелкой делать или что? Нет, циферки может, вот, Всё, допустим, понял, ага. Мгм. Холден.
Ты понял, как играть? Халк Хоган. На четыре. Смотри, Халк Хоган. Ну пускай они там. Пятый. Говори вслух. только. Чарли Чаплин. Чарли Шестой. Чаплина. Шестой, а нет, Гитлер какой-то. Подожди, Вы Чарли. сначала все прочитайте внимательно. Михаил посмотрите. Боярский. Вот они. Подожди, может быть, вот они. Или эти. Ты методом Альберт Эйнштейн. Ты методом исключения. Штейн, вот этот вроде. Эйнштейн. Чё? Нико- У него Никола. же вот такие. Окей, Эйнштейн. Google. Мне кажется, Даже сами с нами написано. Та-дам! Что такие грустные мальчики? Так, ну, всего 3 из 8. 3 из 8, Да, ну да, ничего себе. Ошибочка, да? Так, ну все равно давайте подарю вам каждому леденцы в форме усов. Спасибо Свои большое. будете легче запоминать. Спасибо. Спасибо. И грузинские специи. Дома к мясу будете добавлять. Какая прелесть. Салвадор Дали. А у Фредди Меркьюри какие там? Приятно, Сейчас у меня спасибо. ответ есть. Один. Смотрите. Да, заберешь. Представляете, нам подарили подарочки вот такие. Спасибо большое. Вообще так мило. И тут усы, да? Да, усы. Ведь сними. Знаете, это. Сыр запеченный с томатами. Я самый умный сразу. Ты руки поставь. Суп и второй, да? Какая прелесть. А у нас принесут, кинут, сами мешайте. Разбирайте сами. Красота. А такой нескромный вопрос. У вас повара грузины тоже, да? Или нет? Ну, не все. Не все? Но шеф-повар Ну, грузин. шеф. Да, ну, это все тогда. Открывай рот. Любительница сыра, так это да? Да, пожалуйста. Спасибо большое. Жареные хинкали. Смотрите, у них везде даже флажки фирменные, сами с усами. Спасибо. Ходите. Кислота такая бурка, да? Носят тут, одевают. Так, а шапки тогда, шапки. Поехали. Потом не перекинешь, мальчишка. Обязательно. Танцевать сейчас будете. А, да. Вы же хотели станцевать? Ага. Растрясти, Так надо было еще до растрясти этого. болотца. До хинкали тогда это делать. Все, конечно, обалденно. Пора. Сейчас принесу. Ребята, для тех, кто будет в Тюмени, для тех, кто живет в Тюмени, смотрите, у них даже есть доставка хинкали. Сами с усами, есть бистро. А мы были в ресторане и нисколечко не пожалели. По какому он адресу находится, этот ресторан? Что-то тут адреса нет. Ладно. Потом найду интересные. Пей суп, ешь стакан. И там овощи. А, в стакане крем-суп с сухариками. О, ничего себе, прикольно. Раковарня. Тут столько поедательных заведений. И вот мы хотели сначала зайти в эту бурятскую кухню в Бузы. Ну хорошо, что я сказала, а давайте пойдем сами с усами в грузинскую кухню. И все сказали, а давайте пойдем. И мы вообще просто вообще круто пообедали. Нам было вкусно и интересно. Каждую там, я не знаю, каждые 5-10 минут к нам подходили, какие-то сюрпризы устраивали. Ты не отставай от меня, что ты отстаешь? Так, а я специально, ты же у тебя блог, ты там ведешь, а я тебя Вот. Нам надарили всяких подарков. Нам рассказали много интересного.
Причем это здание тоже имеет свою какую-то атмосферу. Алена решила поиграть. Расстроенная? Да. Круто. Вот. И помимо того всего, мы покушали вчетвером. Не покушали, а мы объелись. Еще и выпили даже. На 4000 всего. Потому что там скидка 20% днем на все меню. В общем, короче, это было круто. Это было круто и по цене прям вообще удивило. Вот это мы опять идем по улице Дзержинского. Да, вот год назад по ней ездили машины, а в этом году ее сделали пешеходной улицей. Представляете, год назад Да. ездили машины. Она Теперь была тут узенькая ходят. такая, да? Неудобная. В обе стороны ездили машины. Да не почему она широкая была? Широкая была. Ну, конечно. Ну вот столбики, видимо, вот эти поставили. Да. Вообще круто. До домов дорога была Там вам. молодежь на качельках качается. Вообще круто, конечно. Молодцы, что сделали такую улочку уютную. Так, где у нас мальчики? Мальчики уже убежали. Так, а это что? Женщины Тюмени. Какая-то, наверное, бизнес-вумен. Детский садок, центр. Речевого развития. Какие интересные женщины. Тюмени. Слушай, точно, кстати, в Тюмени живет фотограф. Я не знаю, как там мы с ней друг на друга в Инстаграме подписались. Почему-то я ее давно не вижу, наверное, как-то Инстаграм пропал. Так и редко заходим. И она такие вот эти всякие домики классные, старые, фоткала всегда, выкладывала. Я с таким удовольствием смотрела. Я вот только сейчас вспомнила про нее. Ну, зелененький тоже. Гостиница «Нефтяник». Короче, ребят, махнули мы свой крузак на Ладу X-Ray. Сейчас будем проверять. Нормально, что орешь? И что, вы остаетесь, да? Нет. Мы думали, это наша машина. Уменьшилось. Мы поменяли всегда на крузак. Да. Что, ты вперед садишься? Что? Ой, я могу Блогер? вперед, Давай. да. Снимать буду. Такие улочки узкие. Я-то по Тугизу езжу. Ну, куда-нибудь Направо едем. нельзя. Что тебе на республику не уезжаешь? Я к тому, что куда мне, в какую сторону заворачивать, я же не знаю. Церковь этот, кто он, скажи мне, этот? Колесо обозрения. Да, Парк. парк, он как бы в круговую идет. Вот такой фото будет. Пассажирка брали. Мы на площади Ленина еще Если были. его продавать. Я смотрела, что типа достопримечательности. Ага. Ну да. Сквер кошек. Там всякие кошачьи скульптуры стоят. Вот и все. Это не болтая. Сквер сибирских кошек. Кошку памятник будет. Ну не памятник, а просто скульптуры. Кто-то же любит кошек, не все же такие, как ты. Не, а что нам? А мы вот здесь вот сегодня шли, Лукойл. Мы же сожрали Да. все. Я точно Слушай, помню. Питер. Давайте вот так ноги, Саша, становись, вот так ноги поделай. Я Пожалуйста. вообще не могу. Давай. Тяжело же. После еды надо позаниматься спортом. И как слезть с этой хрени? Ты смотри сразу на это, сколько у тебя шагов уже появляется. Приехали мы в Гилевскую рощу погулять, посмотреть Вот эти, видишь, парк, мангальные зоны. детские аттракционы, и вот мангальные зоны. Полностью. это Все это бесплатно. Да. Ребята говорят, что их тут штук 50, этих 50 зон. домиков. Да что? И все бесплатно. Там вон люди вообще обтянули Что надо? беседку эту пленкой пищевой, чтобы не задувало. Они сидят, балдеют. А, вот тоже пленкой обтянули. Смотри, чтобы, да? Надо же такое Чтоб придумать. ветер Смотри, какой мостик классный. Блин, как здорово тут. И вот они полностью в ту сторону Вон все идут, их и в сколько ту много. сторону. Здорово.
Здорово. Везде стоят эти беседочки. Приходи, жарь шашлык. И не надо платить деньги, как у нас за мангал отдельно 1000 рублей, да? За пачку угля, сколько-то там тоже. Плюс за домик. Вот так вот. Внизу речечка. А также течет. вон там можно мангалы ставить, Ручеек. разрешаются. Здорово. Места нет, раз спустился, там сел возле водички. Тоже посидел. Там на той стороне тоже есть. Здорово. Далеко вообще. ехать не надо. В тайге увижу медведя, я такой ему хоп, вот такой нырок, и вот так вот, и через себя вот так вот, хоп, Ага. все. Да? Он тебе там так улыбаться не будет. О, у вас аденоиды, брат? А если вот этого увидишь, лося? Прикольно. Не знаю, ну его-то чего обижать ему, и так же надо. Кто это? Журавль, цапля? Кто это такой? Зайка, лисичка, косуля, глухарь, волк. Какая прелесть. Какой замечательный тут Гилевский парк. О, кабан. Кабанетта. Тут все классно сделано.